Якутия-24 продолжает работу в прямом эфире. Это программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов. Смотрите сегодня в выпуске. ДТП на Лене. 3 человека получили травмы при столкновении микроавтобуса и судна на воздушной подушке в столице. Осторожно, мошенники. 3 миллионов рублей лишилась жительница Якутска, став жертвой обманщиков. Эпидситуация. Какова обстановка с коронавирусом в Якутске и в районах республики? В топ-10 в проекте «Открой свою Россию» туристические маршруты в Якутии признали одними из лучших в России. Пушкинская карта. Благодаря этому проекту учреждения культуры Якутии в целом заработали более 2 миллионов рублей. Кто и как может воспользоваться проектом? Мисс и мистер студенчества России в Москве подвели итоги всероссийского конкурса интеллекта, творчества и спорта. Якутию представили 2 студента СВФУ. Предварительно 3 человека получили травмы при столкновении микроавтобуса и судна на воздушной подушке в столице. Инцидент произошел на реке Лени в районе Зеленого Луга. После столкновения пострадавшие были доставлены в республиканскую больницу с травмами средней тяжести. Отмечается, что за рулем автомобиля Toyota Hiace находился 24-летний житель Якутска. В настоящее время сотрудники транспортной полиции разбираются в обстоятельствах этого инцидента, устанавливают причины, побудившие мужчин выехать на лед при нефункционирующей переправе. 3 миллионов рублей лишилась жительница столицы, став жертвой мошенников. По словам потерпевшей, ей позвонил незнакомец, представился сотрудником службы безопасности банка. Он сказал женщине, что была зафиксирована попытка взлома онлайн-кабинета в приложении мобильного банка. Аферист сказал, что для защиты сбережений необходимо срочно снять все деньги с банковского счета и перевести на тот, который он продиктует. Женщина поверила словам злоумышленника и перевела неизвестным более 3 миллионов рублей. Спустя некоторое время потерпевшая поняла, что ее обманули, и поспешила обратиться за помощью в полицию. Также с заявлениями о мошенничестве в полицию обратились 3 жителей Нерюнгри. Жертвы дистанционных мошенников лишились в общей сумме почти 500 000 рублей, рассказывает Екатерина Павлова. Жертв мошенников сегодня не становится меньше. Статистика свидетельствует о том, что мошенничество по телефону – один из наиболее простых способов получения несанкционированного доступа к банковской информации граждан. В настоящее время на территории Нерюнгринского района зарегистрировано 159 преступлений данной категории. Ущерб для граждан составил более 20 миллионов рублей, что значительно превышает ущерб аналогичный период прошлого года. Из последних заявлений нерюнгринцу поступил звонок, в котором собеседник обратился к 55-летнему мужчине по имени и отчеству, представился следователем Следственного комитета города Москва и сообщил, что некий человек по доверенности пытается снять денежные средства с его банковских счетов. Затем сказал, что с ним свяжется специалист банка, который займется его вопросами. Сказали поехать снять с карты Тинькофф 130 000. И перевести на лицо определенного страхового агента банка Тинькофф. Предоставлены были цифры, я это сделал. Через салон связи с мной. Потом была информация, что на меня в Сбербанке оформляется кредит 300 000. Чтобы опередить транзакцию, мне нужно приехать в Сбер, оформить любой кредит, конечно, максимально, чтобы приостановить якобы мошеннические эти самые действия. Что я и сделал. Аферисты отправляли мужчине на WhatsApp подтверждающие документы и продолжали выманивать деньги под различными предлогами. В результате заявитель перевел мошенникам 313 000 рублей. На аналогичную схему обмана попалась и 44-летняя нерюнгринка. Женщина перевела мошенникам 75 000 рублей. А 60-летний нерюнгринец решил оформить ипотеку на квартиру, оставив заявку на сайте сравни.ру, и в общей сложности на оформление различных лжестраховок перевел 88 300 рублей. При поступлении подобных звонков следует прервать разговор. Также рекомендуем оформлять различные займы непосредственно в отделениях банка, а не онлайн. И быть предельно бдительными в данном направлении. Читайте, узнавайте о рисках, новых мошеннических схемах. Просвещайте об этом пожилых людей
родных и друзей. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Далее к эпидобстановке. 263 человека заразились коронавирусом в Якутии за минувшие сутки. Из них в столице 116 человек, в Мирнинском районе 21, в Нерюнгринском 18, в Алданском и Хангаласском районах по 12 случаев заболевания. В Ленском районе 11, еще в 20 районах республики от 1 до 9 случаев заражения за минувшие сутки. Все данные на ваших экранах. В республике изменился порядок определения заболевших ковидом. Теперь при выявлении одного случая в коллективе, в том числе и среди детей, анализ на коронавирус должны будут сдать все. Об этом заявили в региональном оперативном штабе. Подробнее об этих изменениях наш корреспондент Ульяна Шагина. Четкий перечень случаев для проведения ПЦР-тестов на наличие ковид теперь закреплены постановлением Российской Федерации и подписаны премьером правительства страны Михаилом Мишустиным. Всего в перечне 3 пункта. Так, ПЦР-тест теперь обязаны делать те, у кого есть острые признаки ОРВИ с симптомами COVID-19. Кроме того, чтобы узнать, вылечился ли пациент от ковид, а также при положительном экспресс-тесте на коронавирус для подтверждения диагноза. При этом регионы вправе установить и дополнительные случаи для проведения бесплатного тестирования. В Якутии это те граждане, которые контактировали с больным в коллективе. В настоящий момент при выявлении, заболевшего в коллективе, в группе детей или в коллективе, непосредственно общем в обязательном порядке анализ на коронавирус будет браться у всех. Изменения в первую очередь касаются непривитых граждан, у которых риск заболеть намного выше. Основной процент этой категории сегодня составляют дети до 18 лет, так что их будут обследовать в первую очередь. Если в классе появился больной ребенок, то этот класс отправляется на дистанционное обучение и возвращается на учебу через 14 дней. При этом эти дети должны быть обследованы методом ПЦР на коронавирусную инфекцию или другими тестами на коронавирусную инфекцию и прийти на занятия уже со справками о том, что они обследованы и у них отрицательный результат. За каждым контактным ребенком устанавливается наблюдение по месту жительства. То есть к ним придут медработники с поликлиники и возьмут анализы на ковид, либо сделают тесты на наличие антигенов совершенно бесплатно. Изменения касаются и взрослого населения, контактировавших с больным. Сейчас будут обследоваться все люди с признаками ОРВИ, с респираторными явлениями, с признаками внебольничных пневмоний и люди, находящиеся в очагах, не имеющие прививок или не переболевшие в течение последних 6 месяцев. При этом, если у непривитого гражданина после контакта с больным нет признаков ОРВИ или ковид, врача нужно вызвать на 10-12 день. А при наличии каких-либо симптомов тесты должны быть сделаны незамедлительно. Ульяна Шагина, Григорий Охлопков, Якутск. Мирнинский районный ковидный центр теперь обслуживает пациентов только северных районов Якутии. Это Оленёкский, Анабарский, Мирнинские районы. Так распорядился республиканский Минздрав. Напомним, с прошлого года к Мирнинскому ковидному отделению относились и вилюйские группы улусов. Сейчас их поликлиники справляются с количеством заболевших самостоятельно. Оборудования хватает. Иная ситуация наблюдается в Оленёкском и Анабарском отделениях терапии. Оленёкская и Анабарская районные больницы, у них нет КТ-аппаратов, у них недостаточно лабораторной диагностики. Поэтому, когда поступает оттуда уже информация, то, что у них обнаружился ковидный пациент, более тяжелый, который нуждается именно в стационарном лечении, у нас санитарная авиация без никаких разговоров, мы уже летаем туда и забираем этих пациентов. В республике продолжается массовая иммунизация населения от гриппа и ОРВИ. В этом эпидемическом сезоне планируется охватить вакцинацией 60% населения, в том числе 217 тысяч детей и 363 тысячи взрослых. Бесплатную вакцинацию против гриппа можно получить по месту жительства или работы, а также в прививочных пунктах вакцинации. Тем временем в управлении Роспотребнадзора сообщают, что в этом году циркуляция вирусов гриппа в регионе была замечена как никогда рано, уже на 41-й неделе. А на прошлой неделе вспышка гриппа была впервые зарегистрирована и в учебном заведении. На сегодняшний день Якутия отстает по темпам вакцинации против гриппа, отмечают в Роспотребнадзоре.
пользуясь случаем, напомнить о том, что грипп – это тоже опасное респираторное заболевание, которое вызывает серьезные осложнения, в том числе и у групп риска, которыми являются опять-таки пожилые, дети, люди с хроническими заболеваниями. На сегодняшний день планы по вакцинации у нас выполнены примерно на 50%, есть отстающие территории. Потом бывает так, что люди не хотят, значит, получать прививки от гриппа, руководствуясь тем, что вот сперва мы от ковида привьемся. Я хочу всех успокоить, потому что на сегодняшний момент эти прививки можно ставить одномоментно в один день. К другим новостям. Дополнительные меры государственной поддержки для семей с детьми предложил ввести глава Якутии. В рамках рабочей поездки в Москву Айсан Николаев принял участие в заседании Объединенной рабочей группы правительства страны по разработке инициатив, направленных на ускоренное развитие регионов Дальнего Востока. Кроме инициативы о введении дополнительных мер государственной поддержки для семей при рождении первого и последующих детей, глава Якутии предложил рассмотреть возможность увеличение числа бюджетных мест в образовательных учреждениях, которые готовят кадры для отрасли здравоохранения. По его мнению, развитие социальной сферы и здравоохранения являются базовыми условиями для повышения качества жизни людей. Туристические маршруты Якутии признали одними из лучших в стране. В топ-10 программ всероссийского проекта «Открой свою Россию» по итогам народного голосования вошли 3 туристических маршрута по республике. Помимо голосования за маршрут проходило и соревнование регионов. Якутия заняла 4-е место. Все подробности у Саргаланы Неустроевой. Лазурные берега, пальмы и всем известные исторические достопримечательности медленно отходят на второй план. Теперь туристов, как уверяют специалисты, привлекают места, которых не встретишь на обложках глянцевых журналов, не изнеженные вниманием приезжих, с национальным колоритом, бескрайними дикими просторами. И Якутия может все это предложить. На сегодняшний день в республике активно развивается экологический, этнографический, научно-экспедиционный и экстремальный туризм. Более того, количество туристических маршрутов ежегодно растет. Только в прошлом году в республике насчитывалось всего 19 турагентств. Уже сегодня их количество достигло 30, и все они предлагают более 200 маршрутов. Мы понимаем, что интерес к этнокультурному, этнографическому туризму растет из года в год. И, конечно, здесь у Якутии огромный колоссальный потенциал. Вообще, то, что мы видим рост интереса к территории, это ситуация, которая складывается из огромного количества факторов. Немаловажную роль в развитии туристической республики сыграл и локдаун. Границы закрылись, люди оглянулись по сторонам и поняли, что и Якутия может предложить немало интересного. Кроме того, помощь местным предпринимателям оказало и министерство. На сегодняшний день для предпринимателей сферы туризма реализуется ряд мер поддержки. Одна из самых популярных – это субсидия на возмещение затрат, а также на реализацию новых проектов, связанных с созданием круглогодичных объектов размещения на территории Турбаз. На сегодняшний день конкурс у нас уже завершился. В ближайшие дни будет комиссия по определению победителей, и средства до 1 миллиона рублей получат порядка 15 предпринимателей Республики Саха-Якутия. Между тем, именно круглогодичность туристического сезона в республике и отмечают как одну из крупных составляющих ее потенциала. 45% туристов приезжают к нам зимой и 55% приезжают к нам летом. В межсезонье многие туристические территории недоступны, достаточно сложно доехать, но вполне доступно сегодня посетить территории там, с авиатранспортом. Да, у нас постоянно летают самолеты и в арктическую зону, и туристы, которые заинтересованы в посещении этих территорий, они такую возможность тоже имеют. А тем временем впервые в этом году был запущен проект «Открой свою Россию», в котором наши предприниматели приняли участие. Первый этап – народное голосование – они успешно прошли, заняв сразу 3 места в топе лучших туристических маршрутов. Итоги конкурса станут известны уже в декабре. Победителями станут 30 маршрутов, которые помимо поддержки организаторов и партнеров конкурса приобретут статус «Национальный брендовый маршрут». Саргалана Неустроева, Григорий Николаев, Якутск.
На этой неделе специалисты авиалесохраны обнаружили на берегу правого притока реки Алдана следы амурского тигра. Изучив следы, эксперты предположили, что у животных, которыми питается тигр, поменялся ареал обитания, и хищник последовал за ними. По найденным следам специалисты не смогли определить возраст и пол животного. По их мнению, следы, скорее всего, принадлежат молодому самцу, так как чаще мигрируют молодые самцы, недавно покинувшие родительскую ячейку. Отмечается, что хищник забрел на территорию Якутии впервые за полвека наблюдений. Реконструкцию площади города Удачного в Мирнинском районе в этом году не закончат. По договору строители должны были сдать этот объект до 15 октября, но не успели. Подрядчик объяснил задержку из-за летних пожаров. Пострадала логистика, нужные материалы прибыли в приполярный город с опозданием. Ну а когда грузы в Удачные приехали, некоторые работы уже не позволяла выполнить погода. Сейчас на площади планируют сделать то, на что мороз не влияет. Это установить каркасы для трибун, монтировать навес. В общем, осталось благоустроить 650 квадратных метров площади. Выполнено у нас устройство входных групп в количестве 4 штук. Эти входные группы у нас на сегодняшний день обложены мраморной гранитной плиткой. Выполнено устройство, получается, электротехнических работ. Это, ну, вот как мы видим, у нас, получается, установлены опоры освещения, они являются декоративными. Благодаря реализации проекта под названием «Пушкинская карта» на территории Якутии учреждения культуры в целом заработали уже более 2 миллионов рублей. Что это за проект, кто и как может им воспользоваться? Сюжет Дмитрия Тымырова. Целью этого проекта является приобщение молодежи к культуре. Якутия начала реализовать данный проект в учреждениях культуры с сентября этого года. И за это время им воспользовались уже более 3000 якутян до 23 лет. Мы в этом году привлекли уже более 2 миллионов рублей в наше учреждение. Для нас это внебюджетные доходы получается и общение с юным зрителем, с нашим будущим. Каждое театральное учреждение, каждый музей должен воспитывать свое будущее. Еще раз напомним, что данной картой могут воспользоваться молодые люди от 14 до 22 лет. Обязательным условием является оформление виртуальной банковской карты в Почта-банке, куда после регистрации через госуслуги будут поступать денежные средства для посещения музеев и театров. Мы сегодня подключили почти все наши основные учреждения, музеи и театры. Осталось несколько музейных учреждений, которые дорабатывают билетную кассу. Мы год закроем. Год, можем сказать, был тестовый, с сентября до декабря. 3000 рублей получает гражданин Российской Федерации, который ему исполнилось 14 лет и еще не исполнилось 23 года. Эти 3000 он может потратить на оснащение своего культурного багажа. Это вообще позитивное такое направление. Следующий год, уже 2022 год, эта сумма будет увеличена до 5000 рублей. Ну а лидером по привлечению участников Пушкинской карты стал театр оперы и балета. Именно на их спектакли сегодня активно ходит молодежь столицы. Далее идут Русский драматический театр и замыкает тройку Сахатеатр, который вступил в эту программу лишь в начале этого месяца, но уже пользуется большим спросом. У нас система Пушкинской карты работает с ноября месяца. Ровно выпущена с 4 ноября заработала. На сегодняшний день реализовано 242 билета. Билеты можете вы покупать через ссылку, которая у нас выложена на официальной странице театра Инстаграм. Мы приступили к работе по Пушкинской карте с 1 сентября. На сегодняшний день у нас порядка 500 билетов продано. Конечно, хотелось бы как-то увеличить темпы и количество посещений по Пушкинской карте представляемых. Для этого мы делаем все возможное. На сегодняшний день у нас, к тому же, сейчас ведется работа над 2 премьерами. Первое – это, скажем так, это из категории детских спектаклей. Спектакль для семейного просмотра «Кентервильское привидение». Премьера состоится буквально 25 декабря. И готовим также еще подарок для наших зрителей.
Это будет новый музыкально-драматический спектакль под названием «Машина времени». Среди музеев большим спросом пользуется Национальный художественный музей Республики Саха-Якутия. Ну а в конце хочется отметить, что в следующем году данный проект заработает и в районах республики. А это значит, что культура для молодежи станет еще ближе. Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Якутск. В Ленске на площади Ленина завершается установка главного новогоднего символа – праздничной ели. Подрядчики ежедневно трудятся над украшением красавицы. Также на еле появятся большие световые композиции якутского колорита и, конечно, Дедушка Мороз и Снегурочка. Буквально на днях будут установлены новогодние световые скульптуры, большие часы, снеговик, шатер с троном Деда Мороза и две новые. Что это будут за скульптуры, пока секрет. До конца этой недели площадь будет полностью украшена и готова к торжественному мероприятию – зажжению ели, которое состоится 1 декабря в 6 вечера. Каркас собрали, полностью ограждение сделали. Сейчас сегодня начали украшения. Я думаю, завтра вечером, послезавтра в обед закончим. Будем подключать, как сказать, проверочные. Республиканская школа Олимпийского резерва по лыжному спорту в Алдане получила инвентарь на общую сумму в 3 миллиона 200 тысяч рублей. Это по национальному проекту «Демография». Это позволило значительно увеличить количество лыжников, занимающихся по программе спортподготовки. Отмечается, что новые лыжи-роллеры и лыжные комплекты получили юные спортсмены. В рамках федерального проекта «Спорт. Норма жизни» нацпроекта «Демография» между Минспорта России и правительством Якутии подписано 4 дополнительных соглашения о реализации мероприятий до 2023 года. В Москве подвели итоги всероссийского конкурса интеллекта, творчества и спорта «Мисс и мистер студенчества России». Якутию представили сразу 2 студента СВФУ – это Аина Спиридонова и Рустам Мубакаров. Как прошел завершающий этап конкурса и каких результатов достигли наши ребята? Репортаж Айсены Бурнашова из Москвы. И даже яркий блеск софитов не сравнится с блеском глаз участников. Настал самый волнительный этап – финал конкурса. На сцене встретились лучшие студенты из 40 субъектов России. Якутия выступила под символичным номером 14. Номер 14. Аина Спиридонова, Республика Саха-Якутия. Северо-Восточный федеральный университет имени Амосова. Аина – будущий филолог, учится на 4-м курсе СВФУ имени Амосова. Помимо учебы, девушка также преуспевает в танце, пении и моделинге. Желание расти и развиваться, с азартом браться за все новое привели на конкурс и якутянина, спортсмена Рустама Мубакарова. Иногда подрабатываю диктором, работаю тренером по кроссфиту, в кроссфит КТ, и также тренером по фитнесу, по совместительству. И учусь. Не нужно стоять на месте, нужно развиваться во всех направлениях, и поэтому я здесь. Решительным и образованным, сильным и харизматичным видят студента-победителя члены жюри. До финала у ребят уже прошли сначала региональные отборы, затем 5 конкурсных дней в столице. В портфолио участников вошли видеовизитки, эссе, сдача теста на знание истории России и даже выполнение норм ГТО. Мисс и мистер студенчества должны обладать красотой не просто внешней, но и внутренней. Поэтому в программу финала, помимо выходов национальных и вечерних нарядов, также вошли и показы творческих номеров. Таланты и умения, красота и изящество в этот вечер слились воедино. Выступления участников стали решающими в подведении итогов. Якутяне вошли в топ лучших. Аина Спиридонова стала обладательницей сразу 2 титулов – «Мисс Грации» и первой вице-мисс студенчества России. Рустаму Мубакарову присудили звание мистера спорта. Из-за того, что я из Института физической культуры и спорта, для меня это очень важная награда. Если бы я ее не взял, то, наверное, было бы не очень приятно возвращаться без такого титула домой. Сейчас меня переполняют эмоции. И, не знаю, я очень счастлива. Это вообще мой первый конкурс. И поэтому моему удивлению нет предела. Конкурс проводится в стране уже в 15-й раз. В разные годы финалы проходили в Ставрополье, Иваново и Челябинске. С перспективой на будущее организаторы отмечают и Якутию. Я абсолютно не исключаю факт того, что мы один из финалов этого прекрасного, красивого конкурса проведем в Якутске. Прекрасный город. И я думаю, что для этого все есть необходимое у республики принять один из очередных финалов.
Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Таковы итоги дня сегодня. Смотрите канал Якутия-24. Всегда будьте в курсе.